Эх, вот и наступила слякотная пора, весна 17-го года. Значит, прошло уже 3 зимы с того момента, как приобрел эту машину Ford Focus 1.6, двигатель восьмиклапанный Durotec. В прошлом видео было записано, как мотор работал. Был звук перекатывающихся камушков, так сказать. Некоторые просят, спрашивают, как, что делал. Делал, по мере возможности, все распредвал менял, гидрокомпенсаторы менял, гидронатяжитель менял, кроме цепи. Цепь в нормальном состоянии, ничего не растянутая. Башмаки, успокоители, все целое, все на месте. Распредвал, конечно, был покоцанный, но еще рабочий. Но факт то, что поменял, звук нисколько не изменился. Вот. Ну что, вот сейчас послушаем, что сейчас. Заводим машину. Слушаем. Звук идет с верхней части двигателя. Так что вот. Лично мое мнение, дело не в цепи, не в гидрокомпенсаторах. Я думаю, что все-таки это связано с поршневой группой. Может быть, или пальчики брякают, либо поршня колотится. Под нагрузкой звука нету. Как газ отпустил, начинается вот такое дребезжание. Ну, естественно, на скорости этого не ощущается, не слышно ничего. На малой скорости едешь, когда газ отпускаешь, начинается такой, характерный звук, как бы дребезжание, что ли. Вот. Ну, по крайней мере, вот сколько уже отъездил, считай, около 20 тысяч. Хоть это немного, но звук не изменился. В принципе, в сервисах говорят, езди и не парься. Двигатель ковырять, конечно, это дорого. Если уж что-то крякнет, я думаю, легче будет поменять на контрактный двигатель, на эти более-менее подходящие. Благо дело, сейчас цена я посмотрел, где-то в районе 30 тысяч можно найти двигатель. Вот. Так что, мужики, вот такие дела. Все, пока.